кончилась растопка. Давай коньяк. Давай. Че? Да, давай Не горит? коньяк. Не горит. Ну, Давай, сейчас. давай коньяк. Давай. Давай вот этот, да. Таежин или какой он там? Что там? Какой-то Торн. Ну, Он мне не тоже. нравится вообще как-то. Ну давай это. Поливай. Зато сейчас пахнуть будет. Да, аромат будет сейчас. Сейчас заодно и проверим, хороший коньяк, нет? Да там опилочки. Внизу бумаги. О, пахнет как. Смотри, уже разъедает даже Да. этот самый. Ни хера себе. Вот этот коньячок. Его, короче, пить нельзя. Видишь, как его? Где спички? Шик-шик-шик-шик. На, держи. Вон и сверху вон. Пипец, нифига его разъедает. Вон горит он. Горит Как са- самогонка. Как самогон горит. Вон. Как самогон горит. Закрывай. Ну, Пусть офигеть. разгоряется. Пусть разгорается. Нихера его разъедает, первый раз вижу, Да. кстати.